Слушать, думать, знать. Правильные глаголы. 94,8. Говорит Москва. Симптомы. Так. Вялый. Да. Частый. Ну, не всегда. И, наконец, жидкий. О, неужели у меня инфлюенс? Не занимайтесь самолечением. Заходите к Наталье Троицкой на медицинский форум. Лучшие доктора отвечают на ваши вопросы. Программа предназначена для лиц старше 16 лет. Всем доброго дня, несмотря на такую погоду пасмурную. Тема у нас такая, как обычно, будет нелегкая, но самое главное, с этим заболеванием можно что-то делать, его можно контролировать и спокойно жить. А вот какое заболевание, чуть позже скажу. В начале медицинский форум, добро пожаловать. Координаты. СМС +7 925 8888 94 8. Телеграм говорит МСК, бот, пишите туда. Прямой эфир, конечно, милости прошу, звонить сюда 8495 73 73 94 8. Твиттер и собака говорит МСК. В общем, все средства связи для вас. Ну и тема сахарный диабет. Сегодня об этом поговорим. Сразу хочу представить своего гостя. Врач-эндокринолог городской клинической больницы 52, филиал Роддом 26, московский врач Яна Соловьева рядышком со мной сидит. Здравствуйте, Яна. Вот она про сахарный диабет, в том числе необычный. Сахарный диабет у нас несколько типов существует, первого, второго типа. Сейчас все будем, конечно, об этом говорить. Но и про сахарный диабет беременных знает абсолютно все. И сталкивается с этим каждый день, круглосуточно. В общем, жду вас здесь, звоните, задавайте вопросы, потому что мне хотелось бы, конечно, полноценно пообщаться с вами, дорогие друзья, здесь в эфире, потому что вопросов по поводу сахарного диабета всегда очень и очень много. Если у вас в семье есть человек, у которого сахарный диабет, либо вы сами, к сожалению, вот этим заболеванием страдаете, кто-то не страдает, с этим живет, только контролирует, вот что самое главное. Да. Но тем не менее, это это определенный стиль жизни. Образ жизни. Сахарный диабет — это образ жизни. Это образ жизни. Это лучше, чем страдать. Вот. Да, это слово мне хочется заменить и убрать от заболевания. Лучше с ним жить и жить хорошо, но под контролем держать. Звоните к нам сюда. Еще раз напомню, прямой эфир 8495 73 73 94 8. Яна, а вначале хочу у вас по поводу статистики спросить, что у нас в Москве, в России по сахарному диабету. К сожалению, все заболевания, какой темы не коснись, сердечно-сосудистые. В прошлое воскресенье мы про инсульт говорили. Онкологические заболевания, они все растут. Сахарный диабет и ожирение в том числе, к сожалению, тоже. Абсолютно правы. Какая статистика есть на данный момент свежая? Значит, на сегодняшний день, на конец 2018 года в Российской Федерации зарегистрировано более 4,5 миллионов человек. Это зарегистрированных случаев. Официальные, да. А согласно нашему масштабному исследованию, которое было проведено Российской Федерацией, National называется, это всего лишь составляет 54% случаев всех заболеваний. То есть получается, что еще примерно 4,5 миллиона человек в Российской Федерации болеет сахарным диабетом, но не знает об этом. Да, это примерно 8% населения. Это приличная цифра. А по типам сахарного диабета можно как-то разделить? Да. Какой тип преобладает? И вообще давайте разделим первый и второй тип. В чем разница? Значит, сахарный диабет, да, это такая группа группа заболеваний с метаболическими нарушениями, которые характеризуются хронической гипергликемией. Она вызвана либо абсолютным дефицитом, и тогда мы говорим о сахарном диабете первого типа, то есть когда поджелудочная железа, бета-клетки поджелудочной железы вообще не вырабатывают инсулин. И об относительном дефиците инсулина, когда либо бета-клетки плохо вырабатывают инсулин, либо рецепторы плохо воспринимают. Это уже второй тип диабета. Согласно статистике, конечно, чаще выявляется диабет второго типа в 92% случаев из всех этих 4,5 миллионов. 6% это сахарный диабет первого типа, как с абсолютным дефицитом инсулина. И получается где-то около 2% это другие типы сахарного диабета, которые включают 8 тысяч женщин, зарегистрированных с гестационным сахарным диабетом. Это официально наши данные на конец 2018 года. Это диабет беременных. Гестационный сахарный диабет, это диабет, выявленный во время беременности.
Мгм, понятно. У нас есть звонок. Здравствуйте, представьтесь, как вас зовут, пожалуйста. Здравствуйте, Елена, Москва. Да, Вот Елена. скажите, пожалуйста, на следующий вопрос ответьте. Мгм. Значит, у меня гликозированный гемоглобин 5,6. И все признаки диабета налицо, вплоть до, там, я не знаю, ночное мочеиспускание раз 5-6, 4-5 за ночь, там сухость губ, жажда, синеватые уже ступни. Что нужно еще для того, чтобы мне назначили лечение? Мне все говорят, что у меня нет диабета. Мгм. Спасибо большое, Елена, за А вопрос. при такой работе мочевого пузыря, я думаю, что и не будет больше. Все-таки глюкоза выводится из организма. Елена, а знаете, я хотела спросить вот вас, кстати, может быть, и Яна как раз какие-то уточняющие вопросы спросит. Какие-то хронические заболевания у вас есть? Может быть, операции какие-то были? И возраст. Нет, И возраст. нет, Возраст. я вообще в шоке, потому что у меня нет ни наследственности этой. Я просто даже не знаю причин. А возраст, подскажите, сколько лет вам? А возраст 65. Когда у вас началась менопауза? В 45, наверное. Мгм. Елена, спасибо большое за вопрос. Да. Я поняла ваш вопрос, что у вас гликированный 5,6 и все признаки налицо. К сожалению, ночное мочеиспускание, которое называется никтурия, это не обязательно признак сахарного диабета. У нас такие вот... А давайте вот признаки яркие перечислим, которые вот действительно человек должен бежать бегом к врачу, Мгм. к эндокринологу, ну, для начала к терапевту, наверное, К сдавать анализы. сожалению, яркие признаки сахарного диабета уже появляются на яркой клинической картине, когда диабет уже расцвел, Так. да, и он уже запущен, когда сахара уже явно больше 14-15, да, при этом человек худеет, а не полнеет, да, он потеет, да, он очень много пьет воды и много писает, входит в Ничего туалет. страшного, да. Мгм. Так. Да, и это не обязательно ночное мочеиспускание, это мочеиспускание в течение суток. Но это нужно, вероятнее всего, какой-то анализ давать, может быть, суточный, чтобы понять, сколько ты пьешь, сколько ты... Обычно нет, это не обязательно. Не обязательно. Да. Мгм. Так. Вот. И если, что-то достаточно померить сахар в крови из пальца в любое время дня, да, и у таких пациентов в любое время суток, неважно, поел он или голодный, сахар будет больше 11. Мгм. У Елены налицо это признаки опущения прямой мышцы живота, да, вследствие менопаузы. Так. Тем более менопауза ранняя. Вот, соответственно, отсюда недержание мочи и вот это вот частое ночное мочеиспускание. А сухость во рту, вот еще вот перечислила Елена разная. Да, значит, плюс нужно обратить внимание на то, сколько она пьет воды. Возможно, из-за того, что она боится, то, что она будет ночью часто вставать, да, и это нарушает сон, соответственно, она может меньше пить. А пить в любом возрасте нужно 1,5-2 литра воды, но не стаканами заливать в себя, а пить каждые 15-20 минут, да, чтобы восполнять водный обмен. Вот, обратить внимание на работу сердца, Мгм. да, потому что ночное мочеиспускание, это тоже говорит о том, что есть какие-то хронические проблемы сердца, может давление повышено. Если у нее нет никаких хронических заболеваний, она не пьет никакие таблетки, которые бы приводили к этой сухости. Да, это просто нарушение обменных процессов. Вот, связаны именно с водой. Так. Вот. Но чтобы она успокоилась и точно ей сказали, подтвердили, что есть у нее диабет или нет, достаточно сделать вот этот пероральный глюкозотолерантный тест. Да? Вот. Мы, конечно, его делаем для того, когда нам необходимо подтвердить, есть или нет. Например, когда гликированный 6, 6,1, 6,2, да? Или когда разово там по непонятной причине сахар натощак из вены выше 6,1, да? И мы тогда назначаем этот глюкозотолерантный тест для того, чтобы подтвердить, есть ли диабет, либо есть нарушенная толерантность к глюкозе, то есть преддиабет, да, либо есть нарушенная гликемия натощак. Это тоже один из вариантов преддиабета. Вот для своего спокойствия нам может попросить терапевта назначить этот тест. Но гликированный 5,6 говорит о том, что... Вряд ли там что-то будет. Да. Но, тем не менее, если есть такая ситуация, Елена, сходите к врачу, вот сдайте вот этот тест, пероральный и сердце проверьте глюкозотолерантный всё-таки. тест. Да. Сердце проверите, ЭКГ, УЗИ сердца обязательно. И водичку пить. И водичку пить, да. Это вот сухость слизистых, да, во рту, слизистых половых органов, да, сухость это в коже. Так. Вот, плюс еще можно, кстати, сдать анализ крови на ТТГ.
ТТГ. Да, Чтобы посмотреть посмотреть, как... функцию щитовидной железы. Для скрининга достаточно только ТТГ. Всё. Больше ничего не нужно. Понятно. Еще раз напомню, координаты. Звоните, спрашивайте. Прямой эфир +7 495 73 73 94 8. Здравствуйте, представьтесь, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Илья, Так, ага. Подмосковье. Я хотел бы узнать, как считаете вы, как считают ваши гости, когда мы, например, увидим большой уже прорыв в поддержании людей, у которых есть сахарный диабет первого типа, как сказать, Мгм. с точки зрения изобретения чего-то нового, потому что вот все вот эти сенсоры сейчас, например, это, конечно, все облегчает жизнь, Да. безусловно, вот, там, или помпы. Ну да, вшивают сейчас и чипы практически, чтобы сахар постоянно... И вот даже у многих, вот я обратила внимание, где-то репортажи, за рубежом уже и сережки какие-то, чтобы сахар постоянно мерить. Я поняла, да? Вот интересно, вот очень интересно узнать у специалиста, когда мы уже достигнем какого-то прорыва, например, когда это будет доступно в России. Потому что сейчас, вот у меня ребенок с диабетом первого типа, Так. и это в месяц приходится, ну, там, допустим, тратить около 20 тысяч рублей для того, чтобы приобретать, вот, например, сейчас мы там взяли Либру, ну, вы знаете наверняка, о чем я говорю. Вот. И хотелось узнать, когда будет возможность более доступно, когда, через сколько лет, через 10 лет детям будет проще с этим жить, или Да, родителям. это точно. И детям, и родителям в том числе. Спасибо большое, Илья, за ваш вопрос. Яна, что тут можете сказать, прокомментировать? Действительно, технологии сейчас. Просто вот то, что мы Да. читаем в интернете, то, что есть там, и здорово, блин, и что часто не нужно колоть те же пальцы, да, диабетикам. Мгм. Но, не знаю, когда у нас это все придет, это будет, чтобы родители или взрослые уже дети, которые выросли вот с этим диабетом, не тратили такие большие деньги. Я поняла, спасибо большое за вопрос. Я, к сожалению, не являюсь человеком, который Решает такие решает вопросы. такие вопросы. Да. Но нас эти люди слушают, тем не менее. У нас есть такие уже, с помощью чего мы непрерывно мониторируем глюкозу, но единственное, что это нет в бесплатном доступе. В частном здравоохранении с 2017 года, может быть, с конца 16 могу ошибаться, пациенты с первым типом диабета, у которых есть инвалидность, Так. получают бесплатно все, что необходимо для помпы. Катетеры, да, но все приспособления для непрерывного мониторирования гликемии на сегодняшний день у нас в России пациенты покупают сами. По слухам. Нам вот вообще грядет это в каком-то ближайшем будущем бесплатно, чтобы все-таки обеспечивали таких людей, у которых есть такая проблема, такое заболевание. Потому что вы общаетесь, я знаю, всякие конгрессы участвуете, ездите, что, как, потому что что-то у нас двигается постоянно. Я Что-то скажу, что речи происходит. ведут, Так. да, но мы же смотрим на Запад. На Западе по большей части пациенты вот эти вот способы самоконтроля покупают себе сами. Мгм. Но у них там другой уровень. Да, Ну, там все равно это как-то обеспечивают, и Да. страховая медицина, там все как у них, да, по-другому. абсолютно другое. Да, то есть они платят треть своей зарплаты за страховку, и в эту страховку все входит. То есть пока нам это не грозит, к сожалению. Вот, это все дискутабельно. Мгм. Понятно, Илья. Ну что, будем надеяться на лучшее и как бы, можно сказать, так своими словами пробивать эту тему, чтобы Да. все-таки Эта детки, тема хотя постоянно бы дети, обсуждается. хотя бы дети, да. беременные, да, это все обсуждается. Вы можете не переживать, но не в силах врачей это. Да, в силах руководства. Еще раз напомню, Телеграм говорит МСК-бот, СМС +7 925 88 88 94 8, прямой эфир +7 495 73 73 94 8. Здравствуйте, представьтесь, как вас зовут, алло. Здравствуйте, Александр меня зовут. Да, Александр, слушаем ваш вопрос или, может быть, мнение по поводу сахарного диабета. У нас тема такая. Вопроса два. Первый вопрос, про себя, то есть у меня не повышенный сахар, как бы глюкофаж принимаю, но он не очень помогает. Угу. И второй вопрос, увидел рекламу какого-то безинвазивного глюкометра. Фирма такая не очень
внушающее доверие. Вот хотел понять, вообще есть такие приборы или нет. Мгм. Спасибо большое за ваш вопрос по поводу препаратов и подбора препаратов. Мгм. Значит, если, да, метформин является препаратом первого выбора, все согласно нашему алгоритму специализированной помощи, оказания помощи пациентам с сахарным диабетом. Опять же, у нас всегда индивидуальный подход к назначению лечения пациента. Даже если диабет впервые выявленный, и в стандартах написано, что можно начать с метформина, мы оцениваем уровень гликированного гемоглобина на начало, да, мы оцениваем индекс массы тела и наличие сопутствующих хронических заболеваний. В совокупности от этого врач принимает решение, с какой терапией, с монотерапией какими-то, либо другими препаратами, сейчас, да, тоже разрешено, либо с сочетанием 2-3 препаратов, а может быть даже с интенсификацией с инсулина. Да, такое даже тоже так. бывает. Да, вот я, когда в поликлинике работала, я, в зависимости от уровня гликированного гемоглобина, если гликированный 8,5-9 и выше, я всегда на 2-3 недели назначала сахароснижающие пероральные препараты плюс инсулин. То есть у меня достаточно агрессивная, жесткая была такая политика, как говорится, но Так. при этом спустя 2-3 недели мы снимали глюкозотоксичность и уменьшали дозу тех препаратов, на которые они оставались, потому что мы убрали агент, снизили массу тела, и сахара сами по себе нормализовались. Поэтому, Александр, если вам метформин не помогает, сначала надо посмотреть, какую дозу вы получаете, да, И сколько уже по времени и пьете? сколько по времени, да, оценить вашу массу тела, оценить возраст, да, и есть ли какие-то у вас сопутствующие хронические заболевания, и добавить еще один препарат, либо увеличить дозу вашего метформина. Мгм. По поводу неинвазивных, это все правда, у нас еще пока мало, только с прошлого года эти глюкометры есть. Вот то, что предыдущий слушатель про Либру говорил, это один из них. Мгм. То есть они все нормально измеряют, Да, всё но правильно. неинвазивные глюкометры, я их рекомендовала бы пациентам, которые уже на инсулинотерапии. Я не вижу смысла постоянно мониторировать глюкозу пациентам, которые на сахароснижающих препаратах. Причем, если идет только один метформин, соответственно, это начальное заболевание. Здесь достаточно изменить свой образ жизни, Это самое сложное. пересмотреть питание и увеличить двигательную активность. Яна, вот это самое сложное. Извините, но я по себе это знаю, когда говорят, что да, вам нужно изменить свой образ жизни, для начала правильно питаться. Я И согласна. это, к но сожалению, это возможно. вот, Это знаете, сложно, но возможно. Да, когда уже, мне кажется, вот тут же эндокринолог должен быть несколько психологом, даже, я бы Да. сказала, в основном психологом, и когда он действительно в некоторых случаях знает, как найти тот самый ключик к этому человеку, либо напугать, либо, наоборот, как-то помягче сказать, что, друг, если ты сейчас это сделаешь, ты будешь здоров, и никаких тебе таблеток и прочее не грозит в будущем, и каких-то осложнений диабета, которые, к сожалению, жуткие. Либо можно по-другому как-то это все сказать, объяснить Но человеку. это не обязательно эндокринолог должен. Любой врач, он параллельно психолог, да, потому что Так вот найти бы такого врача к нам, своего личного. да, к нам приходят пациенты абсолютно разные, каждый человек индивидуален. Также и мы с вами, да, придем к Конечно. врачу, мы индивидуальны. И невозможно лечить всех под одну гребенку. Да, у нас есть алгоритмы, у нас есть схемы, но когда к тебе приходит на прием живой человек, ты уже видишь его, да, ты его слышишь. Я не знаю, как, у меня какая-то, видимо, чуйка срабатывает, да, и я уже по каким-то там параметрам подбираю ему терапию и подбираю те слова, которые ему надо услышать. Вот. С мужчинами проще в этом смысле, да, потому что они к врачу идут только тогда, когда петух уже клюнул, и они Когда боятся приперло вообще капитально. за свое здоровье. Да. С женщинами в этом плане сложнее. Женщина может перенести инфаркт, потом встать на ноги, похудеть, потом опять поправиться, да. То есть, у нас другое немножечко восприятие, в принципе, всего окружающего. Вот, но да, тут постоянная работа врача с пациентом, постоянное обучение, постоянное напоминание, да. Есть такие пациенты, которым нужно показывать примеры, да. Есть такие пациенты, которым не пугать нужно, а просто рассказывать, что может быть, потому что на самом деле сахарный диабет, вот диагноз сахарный диабет, он не страшен. Есть он диабет и есть. Страшно что? Осложнения. Вот мы лечим осложнения. Мы сначала давай вот тот же самый метформин,
да, глюкофаж, как вот пациент сказал, мы профилактируем развитие осложнений. Понятное дело, что когда мы диагностируем диабет, начальное осложнение уже есть и сенсорная полинейропатия, когда нарушена чувствительность вот стоп, пяток, да, там уже какие-то нарушения в сетчатке, незначительные, микроциркуляция нарушена. Вот, но мы можем предотвратить развитие дальнейшего. И мы должны сказать пациенту, что мы назначаем вам тот препарат или это для того, чтобы предотвратить, для того, чтобы улучшить ваше качество жизни и продлить вашу жизнь. Да? И пациенты, которые понимают, слава богу, их больше, они прислушиваются к тебе и выполняют все твои рекомендации. Это вот самое лучшее, мне кажется, для врача. Вот, бывают, конечно, какие-то срывы, и на эти срывы мы тоже как бы обучаем пациента, что делать потом. Спасибо большое. Да, напомню наши координаты. СМС-сообщение +7 925 88 88 94 8. Зачитываю СМС. Здравствуйте, болею диабетом первого типа, живу в маленьком городе. Сначала ничего не объяснили, как считать хлебные единицы, что можно делать. Сказали, на еду 3 раза в день по 6 единиц, пока через 5 лет не попал в областную, где все объяснили и обучили, наверное, да, просто да. Тут человек торопится, написал. Теперь гликированный гемоглобин 5,7, до этого был 10, болею 20 лет. Отлично. И также написали, что лет? Я имею... Нет, возраст, к сожалению, не написан, но вот также... Тут написано следующее сообщение, что этот же человек написал: Дмитрий, имею 2-ю группу инвалидности, когда предложили в прошлом году бесплатно поставить помпу, я обрадовался, но расходники сказали только за свой счет, а это не мой бюджет. Вот так вот. У нас есть такое, да, к сожалению? Вообще расходники должны даваться бесплатно, если есть группа инвалидности. Да? Да. Так, я не могу сейчас сказать, какой именно вот этот вот приказ, но именно вот не помпами мы обеспечивали, но это вот у нас в Москве, да, а именно расходниками для помп. Понятно. То есть, Дмитрий, тут надо выяснить. Мы выясняли, какие помпы у наших пациентов, и на них заказывали. Понятно, это не то, что не сразу вот ты пришел, показал инвалидность, тебе сразу дали. Это нужно заказывать, да, через какое-то время, но потом систематически они вот, получают, но не сами помпы. У них, видимо, просто это же, если это регион, там может... То есть в Подмосковье тут все по-другому, и в других городах. Москва и Подмосковье это разные, да, это разные миры, я понимаю, да, прекрасно понимаю. СМС +7 925 88 88 94 8, Телеграм, говорит МСК-бот, прямой эфир, напомню, +7 495 7373 94 8. Звоните, задавайте вопросы эндокринологу, тема сахарный диабет. Алло, здравствуйте, представьтесь. Здравствуйте. Да, меня зовут Нина Андреевна. Да, Скажите, почему в аптеках прекратили давать диабетон, дают Гольду? Ну, вы знаете, слушайте, я сейчас у Яны, конечно, уточню, она врач-эндокринолог, если бы она была, может быть, из Министерства здравоохранения, либо из Департамента здравоохранения, либо фармацевт, объяснила. Но, может быть, ваши пациенты или где-то врачи, врачебное сообщество по поводу вот этих замен слышали. Я это думаю, аналоги или что-то, или как? Вот я просто не знаю вот эти препараты. Если Нина Андреевна имеет в виду, что дают в бесплатном, да, вероятнее всего бесплатно. Если в бесплатном, то он как бы закупается в практическом здравоохранении, тендер выигрывают те препараты, которые дешевле. Да, то есть вещество там такое же, да, вот, но из-за того, что это аналог, вот, он дешевле. И как бы в практическом здравоохранении выгодно купить дешевле, но больше, потому что количество пациентов растет с каждым годом. Но я могу сказать от себя, Нина Андреевна, по поводу того, что если препарат этот вам не помогает, вам от него нехорошо. Надо идти к врачу. Надо идти к врачу, к эндокринологу. Да. Я просто знаю такую систему, что это есть. Под вас индивидуально закупит ваш препарат, который вы принимали до и который вам помогал. Да, просто... либо заменит на другой. Либо заменит на другой. То есть эти варианты вот так рассматривать, сказать, нет, не помогает. Чисто индивидуально. Чисто индивидуально. А мы каждый такой случай, когда препарат не работает, вот у нас тоже было с препаратом при центральном несахарном диабете, да, вазопрессин, дали капли, он не работал, мы писали на сайт, да, что вот эти капли не работают, и мы тоже заказывали, ну, как бы, это называется индивидуальная закупка. Отлично. Но это все решается согласно вот индивидуальному случаю. Спасибо. После новостей возвращаемся в эфир. Внимание, внимание! Говорит Москва. 94,8. Право знать. Говорит Москва. Симптомы. Так,
Так, вялый. Да. Частый. Ну, не всегда. И, наконец, жидкий. О, неужели у меня инфлюенс? Не занимайтесь самолечением. Заходите к Наталье Троицкой на медицинский форум. Лучшие доктора отвечают на ваши вопросы. Еще раз здравствуйте, кто только что к нам присоединился. Напомню, говорим мы сегодня на тему сахарный диабет. Уже с Яной пообщались и со слушателями активно, которые звонят сюда в эфир. Мы говорим не только о назначениях лекарств, какие типы диабетов существуют. Преддиабет, кстати, что это за состояние? Можете пояснить в 2-3 словах? Потому что вот мы в начале эфира сказали по статистике, 4,5 миллиона человек в России официально больны диабетом. Но еще 4,5, может быть и 5, просто пока не узнали, не знают, да. что это у них уже, есть этот диагноз. Да. А есть еще очень много людей, которые ходят с таким состоянием, как преддиабет. Вот, что это такое? Да? И То как есть, понять, что он есть у человека? Преддиабет — это когда уровни показателей, сахара, да, в крови не соответствуют диабетическим, то есть это не 7, но и не соответствуют норме до 6,1, если это натощак, да, то есть от 6,1 до 7, это если брать тощаковый, и если сахар через 2 часа после приема пищи выше 7,8, но меньше 11,1. Вот эти вот цифры, да, говорят о том, что у человека есть нарушение углеводного обмена. Какое это? Если это только повышенные утренние сахара, то есть печень синтезирует с утра глюкозу больше, чем нужно, мы говорим о нарушенной гликемии натощак. Это один вид преддиабета. И если у нас сахар именно после еды повышается выше 7,8, но не доходит до 11, да, это нарушенная чувствительность, то есть нарушена толерантность к глюкозе. Вот. Японцы, наши коллеги, провели исследования, и по их данным этот преддиабет и сахарный диабет появляется за 20 лет постановки диагноза. Это минимум, да, то есть у нас вот этот вот период, да, когда человек не знает, что у него через 20 лет, даже и не думает, да, с нашим образом жизни, с нашей активностью по жизни, что у него может появиться диабет. Вот, поэтому любое нарушение такое небольшое, которое не несет никакой клиники, да, только вот именно лабораторный показатель небольшого повышения можно отнести к преддиабету. Спасибо большое. Следующий звонок. Здравствуйте, представьтесь, как зовут вас? Алло. Алло, здравствуйте, меня зовут Владислав. Мне 29 лет, и я хотел бы задать следующий вопрос. Я, в принципе, раз в полгода, раз в 3 месяца контрольно сдаю различного рода анализы. Раз в полгода обычно полную биохимию с глюкозой и клинический анализ крови. Вот пока слушал вашу передачу, посмотрел результаты за последние 1,5 года, вот глюкоза натощак с венозной крови у меня все время 5,7, 5,72, 5,75. Вот в этом вот примерно диапазоне. Она не выше, не ниже за вот последние несколько исследований. Вроде это как бы еще не те цифры, о которых вы говорили, но есть ли какие-то другие тесты, которые могут точно определить, они в зоне риска или я? Спасибо большое. Спасибо, Владислав, за звонок. Да, спасибо большое, очень хороший вопрос. Значит, да, сахара 5,7, 5,8 это нормально. Вы молодой человек, вам 29 лет, надо просто обратить внимание на ваш вес сейчас сначала, да, насколько в вашей жизни присутствует физическая нагрузка. Вот. Если у вас все хорошо, давление нормальное, вес нормальный, в биохимическом анализе крови холестерин, да, сейчас мы больше акцент делаем на липиды низкой плотности. Да, мы уже не обращаем внимания там на высокое и очень низкое. Вот основной показатель — липиды низкой плотности. Вот. Если вот у вас эти показатели нормальные, да, то вы не находитесь в зоне риска. Если какой-то, да, один из метаболических нарушений, там, чуть выше вес, если у вас есть небольшой животик, да, потому что у мужчин вес может быть большой за счет мышечной массы. Да? Вот, поэтому тут мы уже... Талию сколько нужно мужчине измерить, что вот как раз... Больше 94. Больше 94? У мужчины больше 80, у женщин это считается уже ожирение. Так, понятно. Вот, то есть если у вас, все нормально, значит, вы не находитесь в зоне риска. Если у вас есть какие-то изменения по тому, что я сказала, то вы уже можете
начать изменять свой образ жизни и в первую очередь увеличить физнагрузку. Наследственность еще. Вот этого момента не коснулись, Яна. Мгм. Если, допустим, в ближайшей родне у кого-то есть сахарный диабет, у мамы, папы, у бабушки, дедушки, тут нужно с какого возраста активно обращать Мгм. внимание на свое здоровье, чтобы, не Значит, дай бог, не унаследовать такое да, заболевание? Наташа, я поняла. Мгм. Значит, да, если есть родственники, неважно, там мама, папа, бабушки, дедушки, дяди, тети, у этого человека тоже есть эта наследственность, но реализует он эту наследственность или нет, зависит от самого человека. Да. То есть он знает, у моего деда был сахарный диабет, да, причем многие пациенты, они считают, что если он появился с возрастом, то это, ну, как бы такой диабет, ничего не значит, что у меня не будет. Нет. Да, появился, или даже ни у кого не было, там у самого человека, да, появился диабет, это мы сами в этом виноваты. Соответственно, если у родственника есть, да, у всех последующих родственников и ближайших тоже может быть, но зависит от нас самих. От нашего образа жизни, в От первую нашего очередь. образа жизни, да. Если мы более-менее правильно питаемся, знаете, сейчас уже питание на самом деле перешло на вторую ступень. Сейчас у нас глобальная проблема гиподинамии. Да, с ростом вот этих всех высоких технологий мы ездим на машине, мы включаем пульт, мы теперь не пишем сообщения, мы говорим, да, то есть Даже до такой степени, что да, уже уже пальцы не до такой работают, да. степени, Мгм. да, и, значит, в каком году, мне кажется, в 18-м, могу врать, может, в конце 17-го в Европе прошло исследование, они посмотрели, в какой период времени человек находится в гиподинамии. 23 часа 20 минут. Всего лишь 40 минут в сутки человек активен. И вот это вот глобальная сейчас проблема. Сколько нужно? 10 тысяч шагов хватает, если в день человек сделал? Хорошо. Мгм. Этого нормально, достаточно, либо нет? Сейчас вот как раз по этому исследованию 10 тысяч шагов — это мало. Сколько 10 нужно? тысяч шагов — это для того, чтобы человек не прибавлял. Просто поддерживал вес. Чтобы Сколько для того, чтобы нужно 15 худеть? 15 тысяч тысяч, шагов. либо 2 часа активной ходьбы, ну, например, на дорожке. Активный. На дорожке, да. Либо на эллипсе. 2 часа, не час, да. То есть я вот пытаюсь научить, обучить пациентов хотя бы час потратить, ну, вот сходить там в фитнес, на дорожку или дома, там, или на эллипсе. Ну или в парке погулять. Здесь доказано, активно, да, здесь доказано, что 2 часа, да. А в парке гулять все ходят, особенно вот мои пациенты, которым старше 50-60 лет, но они как гуляют? Спокойненько, да, наслаждаются природой, постоят, поболтают, посидят. В бассейне тоже так же плавают. Я очень часто вижу, я хожу в бассейн, сколько Да. раз? 2 раза, отлично. Идеально. Что мы там делаем? Болтаем, стоим. Мы же не двигаемся. А для нас, ну вот для пациентов с сахарным диабетом главное двигаться. Надо гулять так, как будто бы вы на там 2-3 минутки куда-то опаздываете. Вот цель иметь. Да, вы гуляете, вы никуда не... Но вот как будто вы... И это каждый день, не 3 раза в неделю, да? Да. Такие нагрузки. Да, пешие прогулки ежедневные. 2-3 раза в день — это вот бассейн, у кого есть возможность. Понятно. Ну что, следующий звонок. Здравствуйте, представьтесь, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Олег, я из города Орел. Мгм. У меня, может быть, немного странный вопрос. У меня диабет 2 типа, а при этом заболевании я могу употреблять алкоголь? Ну, допустим, вино, пиво там. Мгм. Понятен вопрос, спасибо, Олег, да. Ну, вот если мало ли, Да, значит... праздник какой. Прописана норма по алкоголю. Просто все зависит от того, какие препараты получает пациент. Да, потому что если это сильные достаточно препараты, которые вызывают повышенную секрецию собственного инсулина, либо это инсулин, то прием алкоголя может резко снизить сахар. Да? И выпить там сладкий чай или рассосать сахар под языком обычно таким пациентам не помогает. Да? Вот, только внутривенное введение глюкозы либо гликогена подкожно. Вот, поэтому тут нужно более внимательно отнестись к тому, какие препараты вы пьете. Вот. А так разрешено за праздник 50 грамм крепких напитков, там водка, коньяк, да, 330 миллилитров пива. За праздник это раз в год. Олег, предупреждаю. Да, на один праздник. А то у нас праздников в России может быть много. И либо бокал красного сухого вина. Мгм. И будьте аккуратны все-таки. Да, Когда такое но заболевание самое есть. главное, да, быть очень, вообще лучше исключить. Вот, но хотя есть, ну, как бы врачи, которые наоборот рекомендуют, особенно при атеросклерозе. Я не являюсь таким врачом.
Вот, поэтому в меру можно, но опять же в зависимости от того, какие препараты вы принимаете, потому что все бьет по печени. Печень наш самый главный орган, который все это дело трансформирует и берет на себя. Спасибо большое. Следующий звонок. Напомню, прямой эфир. Можете звонить по телефону 8495-7373-94-8. Здравствуйте, представьтесь, как вас зовут. Алло. Добрый день, меня зовут Алла. Я очень рада, что я вам дозвонилась, потому что вот от имени родителей, у которых дети, подростки, молодые люди с диабетом первого типа, для нас, конечно, это самая главная проблема в нашей жизни. Вот у меня сын, ему 23 года. У него пятый год диабет первого типа. Ну, он 2 метра ростом и не полный парень. Но дело в том, что он боится и очень высокого сахара, и очень низкого. И я вот смотрю, как он сейчас стал. Он все время инсулин подкалывает. То есть он меряет сахар, говорит высокий, что-то после обеда, 9, 8, и подкалывает. Вот это первый вопрос. Потому что мы пробовали держаться, когда выписали из больницы 3 раза в день по 6 кубиков инсулина, но он тогда похудел вообще катастрофически, поэтому мы перешли на такое питание. Он вообще говорит, что при диабете первого типа, мама, можно все, только нужно следить за уровнем сахара и вот все время подкалывать инсулин. Это у меня первый вопрос. А второй такой, более уже глобальный. Скажите, пожалуйста, для молодежи, ну, можем мы на что-то надеяться, верить? Как вообще, какой прогресс в области диабета первого типа, какие перспективы? Спасибо большое. Спасибо большое, Алла, за звонок. Яна, вот Спасибо сразу большое, да. несколько вопросов. Я понимаю прекрасно молодого человека, парня, красивого, активного, неполного, молодец, следит за собой, переживает. И я прекрасно такие фобии понимаю. Если есть какое-то заболевание, серьезное заболевание, тем более сейчас интернет, можно прочитать все, что хочешь. Да. Подростки у нас, все, и взрослые люди знают, где информацию найти, что происходит, как. И тут вот, пожалуйста, человек 3 раза в день, да, как раз объяснил Да, маме, да. что можно все, но нужен такой серьезный контроль. Я поняла, что назначили им, как обычно, короткий инсулин на еду, но я так поняла, надеюсь, что он длинный тоже колет. Сам молодой человек принимает режим многократных инъекций. Я вполне соглашусь с сыном, что да, при диабете можно есть все, главное уметь подсчитывать хлебные единицы и подбирать, да, дозы инсулина под эти хлебные единицы, опять же, в зависимости от времени суток. Да, влияние инсулина, даже который мы вводим извне, оно тоже подвержено вот этим суточным колебаниям. Вот. Я бы посоветовала, наверное, ежегодно посещать школу сахарного диабета первого типа и все-таки подобрать необходимое количество инсулина ультракороткого действия на еду. Да, у нас сейчас современный инсулин, который там можно, если сахар перед едой низкий, можно и после еды уколоть, и он через 20 минут начинает действовать. Все это, конечно, понятно, но лучше уколоть и поесть, да, и больше не докалывать, то есть действительно, чтобы не закалывать свою подкожную жировую клетчатку, вот, чем постоянно вот так вот колоть, да, потому что, может быть, он часто колет в одни и те же места, и инсулин не работает так, как нужно, да, возникают вот эти вот липодистрофии, то есть нужно посмотреть, вот, а лучше просто четко на каждую еду, это, конечно, очень муторно, да, но вот поел там котлету с картошкой, да, уколол там 6 единиц, посмотрел, что через 2 часа после этого количества еды в завтрак сахара 9, значит, мне в завтрак нужно колоть больше, да, то есть чувствительность к инсулину в зависимости от времени суток разное, да, кто-то, вот у меня есть пациенты, которые там 1 к 3, то есть на одну сахар, да, хлебную единицу колет 3 единицы инсулина, а кто-то наоборот утром колет 1 к 1 на одну хлебную единицу, а вечером 1 к 3. У всех по-разному. Так как диабет у него начался в 18, да, я так посчитала, лет в подростке, то есть это у него не агрессивное течение, плюс он еще молодой, достаточно умный, он сможет себе вот правильно высчитать количество необходимых единиц инсулина, чтобы не колоться вот так вот постоянно. По поводу того, что
Да, вы просто, мы перед эфиром, Яна, общались, вы же периодически за рубеж, в разные страны, в Европу, в Америку летаете на разные интересные обучения. Да. Вот, скажите, пожалуйста, вот как раз беспокоится мама Алла, да, что в ближайшем будущем? Будет ли какие-то, ну, конечно, мы все ждем волшебных таблеток, волшебных технологий, что облегчит многие заболевания, либо практически их исключит. Но какой-то прогресс вот в изучении сахарного диабета первого типа, еще что-то есть такое, что вот действительно к этому идем. Я понимаю, что наука не стоит на месте, но... Идет прогресс, вот насколько вот пока мне была доступна информация, что из альфа-клеток поджелудочной железы будут выращивать бета-клетки, то есть есть такие разработки еще на каком-то уровне, когда даешь таблетку, и вот альфа-клетки будут трансформироваться в бета-клетки поджелудочной железы. Не знаю, на каком сейчас это этапе, это было пару лет назад. По поводу диабета первого типа, сейчас все технологии направлены на то, чтобы создать вот такую умную помпу, которая сама меряет, то есть ты вообще не влезаешь, то есть не нажимаешь кнопки, сахар повышается, она сама добавляет, сахар снижается, она сама отключается. То есть человек практически на автостопом там что-то вот идет, и он здоровый, и не обращает внимания на то, что происходит в организме. Да. Но это вот, кстати, бы неплохо было. Вот, ну, не знаю, сейчас же есть такие тоже последние модели помп, вот, но просто они не всем доступны. К сожалению. Чем новее технология, да, тем это... Пока она дойдет, чтобы уже в системе была ОМС. Понятно. Следующий звонок. Здравствуйте, представьтесь, как вас зовут? Здравствуйте, Геннадий. Да, Геннадий, слушаем ваш вопрос. А вот я хотел у доктора спросить. Да. Слушаю вас, Геннадий. Алло. Да, Геннадий, а слушаю. что по картинке немножко не то? Вы не знаете, что по картинке доктор вас внимательно слушает. Задавайте вопрос. Значит, Подмосковье, Геннадий, 64 года, диабет 36 лет. Первый тип. Значит, ампутация культи ноги на нижней части голени была в 2014 году. С тех пор культя не заживает. Чего не перепробовал, ничего не получается. Вот что-нибудь существует радикальное, чтобы можно было зажить и потом, чтобы протез можно было сделать. А то так приходится кататься по квартире. Какие у вас сахара, Геннадий? Да сахара разные бывают. И кипушка бывает, и где-то в пределах 7-8. А уровень холестерина знаете свой? Уровень холестерина знаете свой? Да, я сейчас тут не могу сказать. Так. Поняла. Понятно. Геннадий, но для начала, наверное, нужно сдать анализы. Я думаю, что раз культя не заживает, то нарушено кровообращение, и первое, кому нужно пойти, это на консультацию к сосудистому хирургу, сделать ультразвук артерий, ноги, и посмотреть, почему не идет заживление. Если сахара 7-8, в принципе, на таких сахарах заживление должно быть. Вот. И, конечно, я почему спросила про уровень холестерина, то, скорее всего, не только ампутация была по поводу диабета, а, скорее всего, смешана за счет атеросклероза. Вот. И поэтому, скорее всего, он прогрессирует. Вот. Соответственно, питание с ограничением животных и растительных жиров – это раз. И консультация сосудистого хирурга с ультразвуком артерий и здоровой конечности, и оперированной – это 2. Спасибо большое. Следующий звонок, следующий вопрос. Здравствуйте, представьтесь, как зовут вас? Алло. Да, здравствуйте, Николай. Все-таки ходят слухи, и я на вашей передаче слушал, что многое зависит от внутренней микробиоты и желудочных микроорганизмов кишечных. И все-таки судьба какая-то есть. И если предрешено вот иметь, то хоть кушай, хоть не кушай, хоть лечись или не лечись. Как с этим, вот скажите, судьбой связано? И еще момент. Лет 10 или, может быть, больше назад реклама была прямая пересадка либо донорских, либо как-то выращивали собственные, как-то клубочковые, что ли, клетки для прямо шприцом можно было в поджелудочную вводить, и как бы помогало намного серьезнее. Этот метод остался, и что для этого нужно. И да, по поводу закупок инсулина. У нас вроде бы опять будут переходить, и была
несколько было статей, 7 бед, 1 диабет, если вы читали. И вот недавно еще там была какая-то статья, сейчас выскочила немножко из головы, о том, что закупки опять переходят по типу брынсаловских раньше, бодяжный и свиной. Спасибо большое. Спасибо большое за ваши вопросы. Может быть, самого последнего по поводу закупок. По поводу инсулина. Да, по поводу инсулина. Проблем с инсулинами нет. Импортные инсулины, которые вот у нас современные аналоги, синтетические, ультракороткие, пролонгированные, фирмы построили заводы на территории Российской Федерации, поэтому у нас нет с этим проблем. Плюс заводы Российской Федерации в Уфе, там еще где-то создают, да, действительно свой инсулин человеческий, который, но мы, у нас сейчас основное, это вот аналоги чаще используем. Аналоги как работают? Так же, как это просто меньше иммунного ответа, да, вот на инородные антитела, то есть инсулин лучше действует внутри тела человека. Вот, там заменена одна из аминокислот, да, в белке, вот, и поэтому лучше усвояемость, как говорится. Вот. Но да, в российском здравоохранении есть еще и инсулины, не свиные, да, они человеческие называются. Вот. Мы их просто, очень много же пациентов, которые болеют диабетом и 30, и 40, и 50 лет, и которые шли на этих инсулинах, да, на старых. Вот. И мы просто из-за того, что тех инсулинов сейчас нет, а есть более современные, тоже человеческие наши, мы их переводим. Вот. А на бодяжного инсулина даже в практическом здравоохранении нет. Вот, потому что это, как-то вредит пациенту. Еще как. Просто нужно, это нужно просто подобрать правильно дозу инсулина. Да, если это человеческий инсулин, то мы колем за 30-40 минут, и мы обязательно говорим, это традиционная схема, и это обязательно соблюдение режима в одно и то же время завтрак, обед, ужин, и обязательно должны быть перекусы, да. При использовании аналогов, почему мы переходим тут уже более мобильно, да, человек может, когда захотел, тогда поел, укололся там за 5-10 минут, если сахар высокий, соответственно, он может уколоться пораньше и покушать попозже, чтобы сахар уже начал падать, да? Вот, и в зависимости от того, что он едит, подобрать эту дозу. А вот, при человеческих инсулинах там, конечно, все четко должно быть. И пациенты, которые 30-40 лет на этой традиционной инсулинотерапии находились, они не могут понять, да, вот эти современные, и они остаются. Но с каждым годом, да, процент использования вот этих инсулинов, он снижается, да, потому что в доступе вот эти аналоги инсулина. А по поводу того, что вот он спросил, слушатель наш, по поводу какой-то операции или что-то вводится. По поводу пересадки. Да, по поводу того, что вводят бета-клетки поджелудочную, я ни разу не слышала. Но я точно могу сказать, что да, проводятся трансплантации сочетанные. Трансплантируют поджелудочную вместе с почкой. Такие операции проводятся. Я, к сожалению, некомпетентна в этом вопросе. Я точно знаю, что они есть. И вот я была на стажировке в прошлом, в октябре, уже, получается, месяца в Италии, у них тоже такие операции проводятся. А они успешны? Нет вообще? То есть вы не можете тут сказать, они прокомментировать? Успешны, успешны, но такой человек находится на сильнейшей иммуносупрессивной терапии. То есть не все так идеально, как кажется. Да. Понятно. Еще раз напомню наши контакты. СМС-сообщение +7 925 8888 94 8. Телеграм говорит МСК Бот. Прямой эфир. Напомню, 8495 7373 94 8. Твиттер собака говорит МСК. Так, СМС-сообщение. Почему диабет бьет в первую очередь по глазам и ногам? Вот такой вот вопрос от слушателя. Я поняла. Я бы сказала, в первую очередь, глаза и почки. Все-таки ноги это уже... Потому что это микроциркуляция, да, то есть высокий уровень сахара, высокая глюкоза, она оказывает токсическое воздействие на микроциркуляцию, на капилляры. А где у нас самые маленькие капилляры, да, это, конечно же, глаза, почки и капилляры, которые снабжают нервы в ногах, да, поэтому нарушается чувствительность в стопах. Одна из причин нарушения чувствительности, да, то есть у нас там это не только, но вот бывает, что как сказать-то, кости деформированы, да, это тоже нарушает, там защемление где-то, да, атеросклероз тоже приводит к нарушению микроциркуляции. Поэтому чаще при диабете страдает микроциркуляция. Спасибо большое. На сегодня медицинский форум закрывается. Благодарю нашего гостя, врач-эндокринолог городской клинической больницы 52, филиал роддом 26, московский врач Яна Соловьева была у нас в гостях. Спасибо До большое. свидания.
Внимание, внимание! Говорит Москва. 94,8.